Доброе утро, друзья. У нас э, на гостевой заступник главного редактора политический оглядач газеты. Точка доступу Геннадий Рыбченков. Геннадий, здравствуйте вам. Доброе здравствуйте. утро. Доброе Доброе вот Мария уже э, на всех порах мычит, чтобы доставить вам прекрасный кофе нероарома. С утра Спасибо. это самое лучшее, что может быть, наверное. Конечно. Мария, присаживайтесь. Спасибо, Спасибо вам. Спасибо. Ну, прощайтесь. А вот, дивится. Зараз, ну, вот, майже, майже, уже близко совсем выборы. Уже прям вот-вот, уже прям... Уже хочется, чтобы хочется, быстрее чтобы я уже это быстрее, уже прош... Прошли, да. Но э, какими они станут, или какими стали для Больше вас эти про... выборы? Ну, пока можем говорить о предвыборной кампании все-таки. Потому да, что давайте день голосования, подсчет, это отдельная тема у нас всегда. Ну, выборы, знаете, хоть большинство кандидатов говорило, ой, мы впервые, такая грязная кампания, что ужас. Я удивляюсь, как будто они недавно в политике. У нас в выбор, выборных кампаниях избирательных намного грязнее было столько. В, в прошлые годы нередко бывало, что вот за день-два до выборов по 2-3 рейтинговых кандидата решения судов, судов снимали с гонки. И они у нас суды работали круглосуточно. Помню, Валерия Кальченко, допустим, сняли народного депутата, там, за три дня до выборов, там, все, ну, еле-еле в последнюю секунду, там, в 23 часа 52 минуты суд местный принимает решение, его восстанавливают, слава богу. То есть а, это все... Когда-то снимали таким образом Александра Табалова, тоже действующего депутата, помнится мне что-то такое. И это было такое, суды работали вообще без остановки у нас, Кировский, Ленинский. И это понятно, что были, снимали за какие-то там якобы нарушения, ну, три листовки нашли неправильно поклеенные. Ну, а вы знаете, это... Дайте И суд считает, что, о, это классно, все, недостоин быть народным избранником. Да что говорить. У нас, помню, были выборы, тоже местные, местных депутатов, когда президент вмешивался в Кировоград. В 98 году тут было два главных соперника, Анна Антонева и Игорь Шаров. Компания была настолько суровой. Анна Антонева тогда была крупным бизнесменом, помнится. Ну и тогда было в ходу такое слово, ее начали плотно тренировать разные органы. Ну, это налоговая, там прочее, все ее заводы, там предприятия. Ну, вплоть до того, что закрывались они. А там, ну, тысячи людей работали. Она как-то добилась приема у президента Кучма тогдашнего. И Кучме пришлось дать нагоняй местным тут фискальным и прочим органам. Серьезно, это было за 5-6 дней до выборов. И в итоге она выиграла тогда, в 1998 году. Так що нинішні вибори це ну, м'які, пушисті, повірте. мені. А, а от скажіть, до речі, ви так слідкуєте ж за політикою, конечно. які найцікавіші ходи взагалі в історії? Ми не говоримо yeah. вибори там в Україні, ми не обмежуємося ними. так да, от в світі вопрос. взагалі. Є у вас так, щоб одразу найцікавіший піар-хід який був? Ну, тут только, конечно, на пам'ять чому-то приходить італіанський депутат, бивший Ілона Сталлер. Не знаю, вам рядом, що то говорить фамілія, вона вже літ 10, як не депутат. Это порноак... порноактриса. Это вы, Ничего, что я в утреннем эфире так это... Нет, Она серьезно дважды избиралась депутатом итальянского парламента от своего округа. Применяя, скажем так, пикантные формы агитации. Ну, нельзя что у нас, может, дети смотрят. Ну, натура, в общем, агитировала. Мне интересно, где у нее было написано э, на теле голосуйте за меня, но ой, какой-то. Ой, <свят> я не буду этого говорить. <свят> да. <свят> ну да, это можно так просто э, представить. Серьезно, да. и вот нормально. Так и, и она была еще нормальным депутатом, как оказалось. Mm -hmm. Она там про, была автором закона, ну что-то про гендерное равенство, чтобы было больше женщин в политике, в правительстве. Серьезно. Дважды ее народ избирал. Ну, потом она уже я вышла слышу, из, я из возраста, ну, актрис этого. Профиля, да? да, да, да. Когда уже, так сказать, ну, внешние данные уже не, не так были для мужчин избирателей да. интересны. Вот. А как вы думаете, реально такая у нас в Украине Нет, люди У нас был такой случай. А, и у нас был. Да, это было, по-моему, лет 10 назад. В Запорожской области одна, ну, в меру адекватная женщина, во-первых, она Променялось и имя, ну это же у нас разрешено. Да. Она назвалась Усама Бен Ладен. Серьезно. У нас было? Да, в Запорожской области, в Запорожье. Баллотировались депутаты и тоже применяя "ню" на своих плакатах. Так что у нас страна тоже. А в образе Усама Бен Ладена она была или нет? Ну, с использованием там этих каких-то там... Атрибутов? Да, да, да. Что... Потом э, по, по, по а избавлению. да. <свист> <свист> Я тоже это использовала, понятно. То Хорошо. Что, когда долго следишь за политикой, то <свист> накаплив... накапливается. Да. Да, да, багаж. А, а как вы относитесь к джинсе в газетах? Давайте да, по-ясному да. нашим телеглядачам, в что это такое. Ну, джинса, да, это довольно узкопрофессиональный термин, означает э, выход статей, в которых ну, расписывается ну, просто ну такой великолепный классный человек, ну, мистер Икс сколько он там подвигов совершил, сколько бабушек перевел через дорогу там и так далее. Не упоминаю обычно, что он кандидат в депутаты. И эта статья, допустим, абсолютно не обозначена, что это политическая реклама. Хотя закон обязывает это делать. Кстати, в газете «Точки доступа» – это наш принцип с первого дня. Были предложения, не всегда есть. Ни одного джинсового материала не было. А почему? Надо быть принципиальным. Это вопрос репутации. У депутации издания, также репутации телеканала. Вот у вас предвыборная агитация, у вас перед ней идет заставка. Uh -huh. Выборы 2014, предвыборчая агитация. Все честно. Честно, это, это... Дивись, хочешь. Не не, да? Во-первых, во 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 это честно, вопрос репутации, во-вторых, во это нарушение закона. Okay. Я, правда, не помню, чтобы кого-то в Украине арестовали, арестовали или засудили по, по этой норме закона, но она есть. Ні, ну довести майже нереально. Ну, а що це такого? Да, да, От Діма да. балатується. Я ж можу все одно сказати, що він гарний Конечно. друг, товариш. Так, да. грань між агітацією і и Так, Да, можна ж, журналіст може сказати, что да це ж события. Ну, Целый Дима перевел целых трех бабушек через дорогу. Ну, это же да. не бувалий случай. Я уже чувствую себя. А кандидат. то, что он кандидат, вот только мы только что узнали. Вы нам только что сказали. Так что... А мы... были какие-то предложения по поводу джинсы. Да, есть, были, есть, да? да? И за немаленькие, я так понимаю, деньги? Конечно. Ну, это потому что выгодные кандидатам, это же деньги не из предвыборного фонда. Угу. За расходование средств Значит... там довольно жестко следится. И можно там наказать. И снять, кстати, с выборов за перерасход, фонда или что-то такое. То бишь, это черные деньги и журналистам, или газете, или телеканалу. Я приходив вона ви Детально розкажіть, що це є бюджет, я так розумію, да, у кожного кандидата, да, да, який да, він да. має право витратити на да, да. рекламу. Можна менше, але не більше. Ага. І який да. це бюджет? Зараз це вот, цифру точно витратити. Ну, приблизно там, якщо там тисячі, мільйони. Ні, Нізка сотень тисяч. Ага, декілька сотень. Да. Ага, і вони виділяють. Якщо ви э, більше, то його можна вже подавати на нього в суд на негодяя такого. і... Типа, знімати з виборів, якщо ну, до виборів якось то вилізли. А довести це неможливо, тому що, а може, мені безкоштовно надрукували. Ні, ну вони даже не оприлюднили ці кандидати свої, так сказати, видатки по збирательного фонду. Ні, а якщо Діма депутат, а я, наприклад, хочу Красно, такое, а? Хочу надрукувати на своєму кольоровому принтері. Конечно. Мені не шкода, я йому безкоштовно надрукую. Да, там, там 150 листів. І там в висходних даних просто написано, що від, від, від іскреннього серця. Вот, Диме... та... ага, Светлана так... Мельник – это я, да, Дима ни при чем. Дима, к нему придут там налоговая проверка, он сделает круглые глаза. Ой, как это? А это она мне на день рождения подарила, я ж не при чем тут, да. Бачишь? Так что лазеек у нас для этого ну, бездна придумана. А есть взагалі, э, какие законы, вот реально можно было Примінити. Ну якщо ми говоримо, не можна там піаритися. Я маю на увазі такі статті, да писати, не можна. Є обмеження в бюджеті на рекламу. Які ще є статті, які ну так, от, грубо кажучи, усі порушують, але довести це неможливо. Ну от зараз ужесточили стачили закона подкупів збирателей. Наконець то вже не штраф в цьому законі. І тільки... Це вже стаття. Да, від двох там даже і до п'яти. Ну, але смотря, це людина, хто, яка пропонує, да? Там і той, хто бере. Ну, ему меньше наказания. Два человека Нет. вот так. Да. Тот, кто пропонует, может сесть в тюрьму. А тот, кто берет, может заработать штраф там, от 5000 гривен и немножко выше. Немножко на 10 тысяч Ну, опять же, будем посмотреть очень и очень, как это сработает. А как вы думаете, как-то изменится ситуация после выборов в Украине? Ну, будем верить. Мнение? Как минимум немножко спокойнее станет здесь. Знаете, у нас и так поводов для переживаний, ну, безлич, да? война там на Востоке, многие друзья там, родные и так далее. А тут еще эти на мозги тут капают, нагнетают. В Украине разруха, до чего довели ци? Ну, там, вы прям, олигархи, там. Вы прям Я ж никого конкретного не цитирую. Да. Не, ну, Оно, слушай, что, это общий, все у них все одинаково звучит. Общий просто. вот этот негативный эмоциональный фон, он же выборный вот этой всей штукой, ну, на мозги-то дают дополнительно. Тут все расслабятся, отдохнут. Журналисты, Разочарованно вздохнут. Жаль, что не закончились, хотя работы много. Скорее бы следующие выборы, да? Правильно. Ну, по обилию рекламы на телеканале. Угу. Или по Все, обилию рекламы ясно, в любой газете, Газете, ну, всем понятно, журналистам, что выборы это жнева. Это угу. ну, большие поступления, официальные, конечно же, в бюджеты издания или телеканала. В обычное время. Ну, коммерческой рекламы, ну, намного меньше, чем политической. Ну, всем, всем это видно, я думаю. Когда, ну, ваш телеканал рейтинговый, тут по часу идут ролики mm -hmm. кандидатов, да? И смотрим же. Да, mm -hmm. mm -hmm. попадаем. Ну, хотим же сделать Нет. осознанный выбор. Да, да еще у меня есть вопросы к вам. А, угрозы. Mm -hmm. В смысле? Вы к вам какие-то были? Там, не знаю, что это вы написали, а, Геннадий, как вам не стыдно, там, типа, в, ну, в таком плане. Или слава богу, не было. Ну, саме на лице, ну, хто кое-кто знає, це вибори 2004 року. Ну, якщо можна не там закроємо. Все. Те, хто хочуть, це була нашу мивша історія на всю Україну. журналістам От так журналістам бачиш, це будь це да, пам'ять Але... о бачить. Для вас це особливо, да, тебе така. Нам роєм, що точка доступу дійсно завжди ну не боючись всему. У нас есть подарок же. Да. Я же скажу. За... Ага, да. Я же скажу за вам за подарочком. Да. Наш партнер формула смаку с самого рамки. Чтобы вам еще было... Э, э, что перекусить, как говорится. Спасибо, э, э, и, вот. Но мы вам... Не знаю, желаем побольше, информации, побольше поводов для того, чтобы выходили в ваши прекрасные статьи. И и надеюсь, что ваши слова будут, эм, знаете, как как у Нострадамус. Порочий. Ну, то есть мы наконец-то все успокоится, будет спокойно. Вот это будет хорошо. Вы дякуем, вы забыли какой-то. Дякую, за все. Спасибо. Хорошего за вам дня. Спасибо. Да, и, А мы Дякому. двигаемся дальше эфиром.